Просыпался он утром, подтягивался. <связывался> а потом делал зарядку, приседания. И был у него верный конь. каждый вдох своего коня, что даже целовал его. А потом конь его. А потом он коня. А потом он его. Садил его на коня и начинал танцевать. Становились они в чистом поле, а навстречу их принцесса. Девочка-студентка, сладкая конфетка, Белый глаз, сладкая манетка, Умышленная девочка-студентка, Песками стреляет в репку. И простая-то девица, а, а, а татарская-то да? встал на одно колено, протянул к ней руки и запеял середину. Я буду руки твои целовать, я стану грустью улыбки твоей, и нам никто не посмеет мешать, и не отнимет у нас этих дней. Я буду руки твои... И только, хотел поцеловать на принцессу, друг, как я ищу, Тучи стали гуще. И появился он, злодей Кощей. И не испугался, Иван Кощея, достал свой меч или нет. Но Кощей свой пришел тоже достал. И завязал с тобой не на жизнь, а на смерть. И нападал Иван на Кощея. И нападал на Кощей, на Ивана. Через они, три дня и три ночи Надоело к осталось только 45-го калибра, у нас не посеял. Но не упал ко всем. Переродила вам обою. Снова упал ко с памяти на сырую землю. А поднял нас выгодно на руки и убежал. А подошел к Кощею, наклонился, поцеловал, воскрес костей. Обнял коня, крепко-крепко, еще крепче. И стали они верными друзьями.